Кого достал этот скрипящий, да я вообще не понимаю смысла этого демпфера. Звук в салоне. От этого переходим к этому. И наслаждаемся нормальной работой. Чуть обтачиваем. И получаем вот такой вот результат. Все, наслаждаемся тишиной кулисы. Объяснять, я думаю, не надо. Добавок вот с вот этим. Так вообще. Ну, я думаю, вы меня понимаете. Ой.